Всем привет! Новый выпуск о нашем ремонте. Сегодня делаем полы в комнате. Сейчас столько напольных покрытий: паркет, ламинат, кварц, винил, ПВХ-плитка. Как выбирали мы, у нас есть домашние животные, и самое важное было выбрать такое, чтобы не цокали когти собаки. На ламинате это слышно громче всего, поэтому выбор пал на ПВХ-плитку. Она гасит звук идеально. Опыт использования. Ничего нельзя тащить по полу, только катить, особенно с острыми краями. Очень красиво смотрится и собаку не слышно. Цвет серебристый дуб. Укладывать на клей. Подрезать легко. Обязательно стянуть швы малярным скотчем. Выждать необходимое время. Эстетично, красиво, цена средняя. По устойчивости к царапкам 6 из 10.